По поводу поведения есть вопрос? А про подушку расскажите. Не готовы, мам. Вот, не готе, дебари. Хабарды нас мы джапаина. Вот если человек полный, Читал не готово чуни жадём. ни в коем случае нельзя спать на высокой подушке. Не готово картины я, не готово я на нас келе не удастся. Потому что если, Окей, все. если мы спим на высокой подушке, то у нас шеи могут возникнуть. Хабарды мы каше 냐드 цирген оди динжин 냐드 кенчи рат. Дидеро чин цирген оди 냐 кенчи. Табасал то 냐 кенчи рат. Ни куди тне 냐 кен регдам да мал. Табасал то дин 냐 да кенти на. Не готово чан. Диди чан гугор чан рат. Инчик мичик те не го пема яко есть. Но особенно если человек обычно спит на низкой подушке, потом если он переходит на высокую, то у него шея вообще искривляется. Ни в коем случае на высокой подушке спать нельзя. Моне чена мы что-то суина тели. Не го те тоси дидичи. Там лапале те бомба раучи. Лучше, чтобы подушка была немножко толще, чем рука человека. Они дидичи ди ол чан ня гурсергно. Потому что говорят, что можно спать, просто положив руку под голову. Вот дидичи масунгаго лемоне тоси я почида маре. Вот если мы просто вот кладем ладонь под голову и спим, это не очень так. Хапарды тоси мы джапа. Особенно если человек полный. 냐드 아니 포모세임 지과 기 차오용게 지어라다 세는 이기 자야지 라물바 물기 장게 쇼쳔보 장게테 인직 민직 아니 녜고 인디 치는 녜고 자야 이거 냐드 인디 친고 야 인디 찬로야 춘이 자니 말이스 В особенности, если человек храпит, независимо от полной, худой, если он храпит, ни в коем случае нельзя, чтобы голова была поднята во время сна. 아니 녜고 내리 자야 저 참모치 와 Есть такие тонкие подушки, которые кладутся вот на шею именно. 고고 디 잡로를 팔이오기야 Так, чтобы голова свешивалась назад. 인디 제다 아니 오페 데오지 В этом случае воздух дыхательный будет циркулировать свободно, удобно. 이렇게 쳔보도 잡고 말해 В этом случае человек храпеть не будет. 빼팽이를 좋아지 Очень помогает. вот 근데 막 이제 딱 뒤끼 쳔보 잡야도 못 쳐서 어야고 만들어 찌트는 이거 잡으러 왔대 А в том случае, вот почему храп у человека возникает, потому что вот дыхание нарушается во время сна, если голова лежит в неудобной позе. 나도 라바도 뭐또 주고 쳔보 용캔에서 어동도 제발 용다지 용거리 빼는 우무동안 뒤져야지 Ора. 그렇지 되겠지 허드카 빼깔레카 되라네 촉쳔보 Если Не человек не полный, в не особенности, если голова лежит неправильно, то часто как бы возникает нарушение дыхания, то есть человек какое-то время мало дышит, а потом очень резко и много выдыхает. 근데 이제 미지 공인 그 잡로를 팔이오기 아니 여러분이나 택배야 Поэтому вот лучше, чтобы голова как бы так свешивалась за подушку, вот в этом случае это полезно. 몰라서 이제 뭐 용냐고 Да, такие длинные. 근데 이제 진짜 이건 네 잡로를 팔이오면 Так, чтобы 네 голова 건드라야 свешивалась. 되지 택배야 И чауры, да? 참모지 Да. 어야